Любі друзі, дивіться. Консервація помідор. Помідорник. Як я закриваю? Дивіться. От хрон. У мене такий хром. Саме головне хрон, Він крепость придає. Я вас вітаю. Значить, що? Лість, дух. Листья положим со смородины, хрона, чесночок сверху, хрона обязательно, и смородина. Листья смородины, вот на низ. Вот так я делаю, чеснок вот, бачите, упал. Вот чеснок, видно? Вот листья вот так положил, бачите. Вот а так я делаю. Делайте. Красота. Бас. Банки помыл. Как по, по всем правилам. Как вы делаете? Вот я уксус, уксус и сахар не добавляю в рассол. Сейчас залью рассолами рассолом и будет 4-5 дней. Ну, до субботы. Целую неделю стоять, просаливаю. Вот так я положу. Ну, хрон сверху будет у меня сейчас. Побольше хрона, чтобы крепость была. Да, консервацией занимаемся. Вот так рву. 24. Чеснок порезал, все как положено. и помыл может мой любимый хрон, который бабушки купил вчера вы бачили. Пахучий страшно. страшный горкий страшный вот сейчас залью я залью я тем самым рассолом без уксуса без уксуса и с сахаром. Может, надо уксус и сахар? Скажите мне, пока еще не поздно. Буду спасать помидоры свои с помощью вас, любые друзья. Подскажите. Вот. Или в телеграме, ой, в комментариях напишите мне. Как вы роботы, или в YouTube какой-то сайт, это сам, кто блогер занимается. Помидоры консервации. Басти, вишни у меня все. Как Вот такие так я вот так делаю. Ну по-своему, как умеет, так это первый раз, кстати. Первый раз делаю помидоры, хрон. Ну похуй, страшно, то что надо для крепости. Добавляю. Я хрона богато добавляю, чтоб... А еще таблетки надо, а сейчас, сейчас покажу. ацетилициловая кислота. Ну, все добавляют. Я по две штуки, как раз на пять банок, да? Напишите, надо кидать ацетилициловую кислоту. Вот, вот такие дела, Значит, да? Консервацией занимаюсь. Зафиксируйте. Бурлазка. Красота яка. Пять банок пока. Все. Хоть бы пять банок. Пять банок получилось Сейчас я таблетки кину и рассол размешаю. Как я размешиваю рассол? 1 литр воды. 90 грамм соли. Это не полная рюмочка. Заливаю огурцы и просаливаю. 5-4 дня. Любит друзья. Вот так. Напишите, как вы делаете, любит друзья. Слава ЗСУ! Слава Украине! Героям слава!